Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Петух и курица. Русская сказка. Жили-были петух и кура. Вышла кура из избы, а тут град пошел. Испугалась кура и кричит: «Петун, беда! Паны наехали, стреляют, паляют, нас убивают! Бежим, петун!» И побежали. Бежали-бежали, им встрету заяц. «Куды, петун, бежишь?» «Ай, не спрашивай меня, спрашивай куру!» «Куды, кура, бежишь?» «Паны наехали, стреляют, паляют, нас убивают. Возьмите меня с собой!» И побежали. Им встрету лиса. «Куды, заяц, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай петуна. Куды, петун, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай куру. Куды, кура, бежишь? Паны понаехали, стреляют, паляют, нас убивают. Возьмите меня с собой!» И побежали. Им встрету волк. «Куды, лиса, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай зайца. Куды, заяц, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай петуна. Куды, петун, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай куру. Куды, кура, бежишь? Паны понаехали, стреляют, паляют, нас убивают. Возьмите меня с собой!» И побежали. Им встрету медведь. «Куды, волк, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай лису. Куды, лиса, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай зайца. Куды, заяц, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай петуна. Куды, петун, бежишь? Не спрашивай меня, спрашивай куру. Куды, кура, бежишь? Паны наехали, стреляют, паляют, нас убивают. Возьмите меня с собой!» И побежали. Бежали-бежали, да в репну яму и попали. Долго они в яме сидели, есть захотели. Лиса и говорит: «Давайте петь имена, чье имечко лучше, а чье имечко хуже, того и съедим». И все запели: «Медведь медухно, имечко хороше, лиса алисава, имечко хороше, волк волчухно, имечко хороше, заяц зайчухно, имечко хороше, петун петухно, имечко хороше, кура акурава, имечко худое». Тут куру и разорвали, а лиса опять: «Медведь медухно, имечко хороше, лиса алисава, имечко хороше, волк волчухно, имечко хороше, заяц зайчухно, имечко хороше, петун петухно, имечко худое». Схватили петуна и разорвали, да мало. А лиса опять запела: «Медведь медухно, имечко хороше, лиса алисава, имечко хороше, волк волчухно, имечко хороше, зайчик зайчухно, имечко худое». Съели и зайца, и все голодны. Лиса и запела: «Медведь медухно, имечко хороше, лиса алисава, имечко хороше, волк волчухно, имечко худое». Разорвали медведь и лиса волка и стали есть, а лиса не ест. Долго сидели, стало опять голодно, а лиса кишочки волчьи таскает и ест. «Что это у тебя, лисонька?» «А я кишочки вытягиваю и ем». Медведь и вправду свои кишочки зацепил и помер. Осталась лиса одна. Видит, сидит птичка-синичка. «Повздынь меня, птичка!» «А как я тебя повздыну?» «А понеси в яму прутишков!» Наносила птичка в яму прутишков, да и была лиса такова. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.